Здравствуйте, друзья! Сейчас нахожусь на объекте Ленинградская область, Лужский район. Начинаем строить угловой кассетный камин в облицовке из талькохлорита с топкой Кэдди 205. Меня часто мои подписчики спрашивают, есть ли у вас, Михаил, видео или фотоотчет строительства таких каминов. Конечно, есть, но не всегда в полном объеме. Поэтому сегодня я начинаю строить со своим напарником Михаилом, и весь процесс буду вам показывать. Надеюсь, наша работа вам понравится и видео принесет пользу. Приятного просмотра! Камин у нас будет угловой. Как мы видим, задние стенки у нас горючие, то есть стены сделаны из профилированного вроде бы бруса. Значит, чтобы установить камин, нам нужно выполнить термоизоляцию. Термоизоляция выполняется горючих поверхностей несколькими способами. Первый способ — это можно сделать каркасную такую стенку из гипрочных профилей шириной 100 мм, закрепить изоляцию внутри каркаса и, соответственно, потом обшить листами негорючими, к примеру, огнестойкий гипрок. Понятное дело, что этот весь каркас, так как дом дает усадку, устанавливается скользящим образом, то есть профиль крепится таким образом, в профиле делаются вертикальные такие прорези, и саморез вкручивается через шайбу. Дом дает усадку вниз, движется вниз, а стенка буквы Г, допустим, из гипрока, она стоит на своем месте, гипрок не ломает, все надежно. Второй вариант термоизоляции стенки – это построить буквой Г стеночку из газобетона. То, что мы здесь и будем делать. Такая стенка, она самонесущая, она не может завалиться ни вправо, ни влево, ни вперед, потому что имеет конфигурацию буквы Г. И эту стенку газобетонную уже к стенам не привязывается, то есть не крепится, она самонесущая. Так, теперь расскажу вам по поводу основания. Здесь основание выполнено следующим образом. Когда строители укладывали половые балки, лаги, они в этом месте пустили еще дополнительно одну или две мощные балки. И тем самым вот этот вот пятачок угловой, он усилен. Далее поверх этих балок идет обрешетка из доски дюймовка. Ширина дюймовки приблизительно, мне тут сложно сказать, наверное где-то 40 сантиметров. То есть одна дюймовка и через 40 сантиметров по центрам вторая. Может быть, ошибаюсь, может быть, они вот так вот идут. Вот одна, вот вторая. То есть шаг здесь получается тогда и 30. В общем, мы с заказчиком обсудили этот момент. Хотим вот этот лист фанеры снять и добавить в это место еще дополнительно вот эту дюймовку. Сейчас я буду откручивать этот лист, и мы с вами посмотрим, в каком все это дело состоянии. Дымоход от будущего камина будет модульный. Внутренняя магистраль сталь 304-08. Изоляция Rockwell армированная. То есть со временем изоляция вниз не сползет и каких-то пустых мест не будет. Снаружи вот вы видите, что дымоходы белые. На самом деле это защитная пленочка. То есть когда пленочка снимается, труба уже блестящая, нержавейка, сталь 430. Освободили себе место вот здесь вот. И с улицы уже приносим облицовку. Облицовка из карельского талькохлорита, толщина
в некоторых местах 40 мм, а полочки, крышки, там выступы, толщина 50 мм. Облицовка на объект приходит в контейнере, вся упакована, и также упакована каждая деталька вот в такую подложку под ламинат. То есть облицовку мы не у себя на производстве делали, ее заказали, и нам ее выполнили по нашим чертежам. Начинаем снимать фанеру. Выкручиваем шуруп. Кстати, фанера закреплена неправильно. Нету никакого зазора на расширение. То есть, если фанера распухает, она раздвигается, расширяется. И в этом месте может быть просто пузырь. Никакие саморезы фанеру от увеличения не удерживают. Здесь мы видим, что никаких зазоров нету. То есть я даже не знаю, как мы сейчас этот лист вытащим. То есть он полностью зажат. Правильно монтировать фанеру, устанавливать с зазором 2-3 мм. Значит, фанеру сняли. Здесь я, ребята, немного ошибся. На самом деле зазор был оставлен как раз 2-3 мм. И вот от времени фанера распухла и зазоров практически нет. Так что было сделано все правильно. Сейчас напилили вот 3 палочки. Вставим в этот шаг, следующий и вот тот вот последний. Все обратно закрепляем и ставим фанеру на место. Перед тем, как фанеру уложить, обязательно нужно проверить, чтобы поверхность была чистая и мусора никакого не было. Иначе положил фанеру, и она будет топорщиться. Снять-то сняли фанеру, а обратно она уже не встает. То есть была плотно посажена. И сейчас ее просто так уже туда не воткнуть. Я думаю, сейчас мы 5 миллиметров снимем, чтобы здесь не было пузыря. Так ее, конечно, безумство можно затолкать при помощи фомок туда, чтобы она пузырем здесь оказалась. Но я думаю, что это не стоит делать. Одели на углошлифовальную машинку вот такую шкурку. Наждачный круг такой кругленький. И вот эту фанеру, там где нужно, сняли 2 мм. Сейчас она спокойно у нас встанет на свое место. Фанера на месте, крепим ее обратно. Далее нам необходимо проверить вертикальность стен. Для этого мы используем лазерный уровень. Ставим вертикальную линию. И проверяем внизу при помощи рулетки отрезок. И также проверяем размер на рулетке в верхней части. И эту же процедуру повторяем и проверяем на другой плоскости. Снизу смотрим, сколько у нас до рулетки. И сверху. Высота облицовки приблизительно 2 метра, поэтому к самому потолку нам здесь не обязательно проверять. В итоге у нас выяснилось, что вот эта стеночка более-менее вертикальна, а эта стенка, если мы берем с вами 0 в самом низу, то вот где-то вот здесь вот бревнышко выступает на 5 мм, поэтому стеночку газобетонную, первый ряд блока, мы должны не вплотную к дереву, а миллиметров 5-6 сюда отступить.
Иначе у нас получится, если мы плотно первый блок поставим, гоним по вертикали, и потом у нас стенка автоматом будет сюда заваливаться на 5 миллиметров. А облицовка у нас примыкает к противопожарной разделке. И, соответственно, облицовка тоже будет на 5 миллиметров с этой плоскости заваливаться вот сюда вперед, что не есть хорошо. Точнее, вообще так нельзя делать. Поэтому лучше даже отступить там не 5 миллиметров, а чуть больше, к примеру, там 7-8 миллиметров, чтобы убедиться точно, что вот эта вот плоскость с одной и с другой стороны будет четко вертикально. Делаем разметку, как я говорил, что есть тут погрешность, значит газобетон 10, мы здесь отступили 10,8, провели линию, там отступили 10,5, 5 миллиметров на зазорчик, положили уровень, проверили 90 градусов, стены тоже, ну, не совсем под углом, там буквально 2 миллиметра есть расхождение, значит правило пододвинули под угол и сделали уже вот здесь вот как бы разметку, то есть здесь уже разметка наполовину закончена. Так, ребята, идем дальше. Открыл я свой чертеж. Вот здесь вот обозначено у нас сереньким цветом как раз стеночка из газобетона. Теперь нам нужно определить, где у нас контур будет облицовки, потому что вот этот лист ЦСП мы сейчас разметку вот эту переведем и лишнее все отрежем. То есть наша облицовка будет стоять только чисто на 2 слоях цементно-стружечной плиты 10 миллиметров. Итого 20 миллиметров такой будет мощный пирог. По нашему проекту, давай фокусируйся. У нас от угла до наружной части 800 миллиметров. Мы сейчас вот эти все размеры переводим, делаем выступ газобетона, чтобы он красиво смотрелся, сантиметров на 5 на 6. И вот такую всю конфигурацию ЦСП выпиливаем. Разметка выполнена, отпиливаем лишнее болгаркой. На болгарку одели обычный диск по кирпичу, по камню. Это у нас первая деталь. Сейчас ставим второй листик ЦСП, сверху уже отрезанную деталь, обводим и отрезаем. Ну вот эти уголки сейчас Михаил тут подточит обязательно. Давай. Вот это сейчас положили мы листик, который у нас не нужный, а сверху уже шаблон детали. Сейчас Миша все выставит сзади, чтобы ровненько было, обведет, и мы выпилим точь-точь такую же копию. Даже днем медведи приходят. Вот у нас участок здесь, и нам сказали тут, что медведи не только зимой, а и летом приходят. То есть там дальше как тайга уже. То есть такой лес до населенного пункта километров 30, наверное. Лоси вот там вот уже за этой сеткой, медведи. Так что вот так вот весело. Два слоя ЦСП на фанеру установили. Сейчас будем его крепить. Рекомендую не просто закручивать длинный саморез сюда, то есть черные точно нельзя, они сломаются. Рекомендую сначала насверлить отверстие под чуть меньше диаметром самореза. И потом только уже саморез закручивать. Возможно, даже необходимо будет еще сделать зенковочку, чтобы саморез утонул туда, в эту зенковку, в эту канавку, чтобы он не торчал. Делаем отверстие сверлом по периметру.
Вставляем саморезики во все отверстия, что мы подготовили. И закручиваем. Ребята, все достаточно просто. Два листика ЦСП мы полностью закрепили. И сейчас проверяем нашу всю конструкцию. Положили пока временно насухо 2 блока газобетона. Распаковали один из рядов облицовки. Это не первый ряд, но разницы нету. Поставили детали на основание, чтобы проверить. Как говорится в пословице: 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Только не так, как в известном Ералаше, где мальчик-школьник на уроке труда 7 раз отмерил, 1 раз отрезал, и табуретка получилась высотой 6 метров. Нет, здесь просто нужно все проверить несколько раз, чтобы в целом вся картинка сложилась.